Чем умнее человек, тем более активны у него руки. Человек через руки передает свой собственный код и несет его всю жизнь. Рисунок на руках не меняется. Лицо человека меняется в процессе жизни, а руки нет. Ладони человеческих рук способны излучать. Они способны передавать энергию. Они способны работать с окружающим миром. Итак, руки – это то, чем человек сказал «я есть, я человек». И показал это через руки, и доказал. И я считаю руки основным доказательством человечности и основным доказательством разумности. Когда нужно пообщаться людям друг с другом, совсем не обязательно передавать через слова. Можно передавать через руки. Руки входят в определенные вибрации. Эти вибрации передают энергии от человека к человеку. Руками можно воспринимать окружающий мир и вносить в себя. Руки создают невидимый покров вокруг человека. И все, чем пользуется человек, в отличие от животных, от деревьев, от камней, все можно сделать руками. Поэтому руки человека – это прежде всего рассказчики о его жизни. По рукам можно не только предсказать, что ожидает данного человека, но и рассказать ему, как теми же самыми руками он может переделать и свою судьбу, и свою жизнь, и свое будущее, и свое прошлое. Итак, руки столь многозначны, руки столь многоплановы, как знак, что мы начинаем исследовать руки с самого детства, пересылая свои ладошечки, обведенные карандашом, самым любимым людям. Через руки мы можем передавать импульсы своего сердца. По пульсу рук узнают, что происходит внутри человека и снаружи его. У каждого человека мозг выходит на один из пальцев. И это можно прочесть. По рукам можно узнать о человеке очень-очень многое. Человек, готовый управлять, пользуется указательным перстом. Человек, способный мыслить, пользуется самым длинным своим пальчиком, как бы протягивая себя во Вселенную и давая себе право на мысль. Человек, у которого все в порядке или все не в порядке, пользуется самым большим пальчиком. И, наконец, есть два пальчика, которые, казалось бы, и не нужны самому человеку. Он ими почти ничего не делает, но это пальцы нашего взаимодействия с другими людьми. Это наши самые маленькие пальчики. Энерготерапевты всегда рассматривают у человека два пальца. И если они прямые, говорят, этот человек способен передать свою энергию другим. Если они узловатые, кривоватые, значит энергия пойдет не напрямую. И обязательно пойдет энергоотсос. Так, два пальчика, на которые и хочется обратить прицельное внимание. Пальчик для кольца. Пальчик говорящий «я свободен» или «я не свободен». Пальчик пытаются привязать к другому сердцу, к другому человеку. И маленький пальчик, называющийся закланием, это долговой палец. И если на нем есть какие-нибудь отметки, человек должен этому миру. И к этому человеку все будут относиться как к должнику. От него будут постоянно что-то требовать. Я всегда рассматриваю с большим вниманием руку человека, начиная делать выводы сначала через мизинец. Если мизинец идет вовнутрь, человек будет реализовывать себя сам. Он будет отдавать миру только то, что он желает отдать. Если мизинец где-то выходит наружу, человек вынужден будет платить долг данному миру. Итак, мизинец – это долговой пальчик. Пальчик
требующий прицельного внимания. Или нам отдадут долги, или мы будем отдавать долги всю свою жизнь. Это пальчик, хранящий информацию прошлого, хранящий информацию кармы. Следующий пальчик, пальчик настоящего, он хранит информацию о взаимодействиях с другими людьми. И рассматривая этот пальчик очень внимательно, можно сказать, человек готов к широкому публичному положению или все-таки не готов, и ему лучше ограничить круг своего общения. Пальчик мысли, пальчик правления и пальчик показателя жизни. На каждый пальчик выводится целая вселенная, и эта вселенная обоюдная. Поэтому руки – это есть то, что мы добровольно отдаем данному миру на прочтение через плоды своего труда или через рисунок ладоней.